Hi, Ben Torres. Was born on October 16, 1986, and lived in Odessa region. He spent his entire childhood and youth there until his parents, Anatoly and Larissa, decided to move to America with their sons, Ivan and Alex. At the time, Vanya was 17 years old and had just graduated from high school. The family settled in Sacramento, California, where Ivan had to go to American high school to continue his education for 2 more years. Despite the language barrier, he was able to successfully master the English language and adopted his new life in America. Mastering the English language was easy and quick for Ivan. And after graduating from Hiram Johnson High School, he started working to earn his own money. Like many of his peers, he began working his life by working at a fast food restaurant and a car rental company and a document digitization company. However, Ivan decided not to stop there and decided to go to college to improve his knowledge and skills. Studying was easy for him, and during his studies, he mastered several specialties, but his main choice was the profession of air traffic controller. Despite his efforts and successes, Ivan wasn't able to find a job in his specialty because of his health and other reasons. Nevertheless, his friends offered him a job as a dispatcher in a trucking company. He was not only a charming and a friendly young man, but also an erudite specialist who was always interested in technical innovations and especially machines. In his spare time, he helped his uncle and dad in auto business, demonstrating his knowledge and skill in the field. Also, his cheerful character helped him not only in his work, but also in communicating with people. Vanya had many friends who appreciated him for his humor, availability, and readiness to help in difficult moments. At every meet time, he was smiling cheerfully and did his best to cheer up his family and friends. The soul was imbued with a keen sense of justice for people and deep compassion for living creatures. Vanya adored the animal world and every insect. Every animal for him was special and interesting. In his mind, if a creature breathes, it has its own right to life. His future plans for life seem so bright and promising, a personal life, a successful business, but alas, a cruel disease crossed out all dreams. In the spring of 2022, a diagnosis of 4-stage cancer stunned Vanya and his community. But he didn't lose heart and didn't give up in the face of his challenge. He didn't lose his will to live, and he continued to move forward with faith in the best, accepting Lord Jesus Christ as his personal Savior in his heart. Trusting his life to God and relying completely on him, Ivan went more than 20 courses of chemotherapy. But despite his endless strength and resilience, his body could not withstand it. Fighting cancer until his last day, Ivan passed away on April 25th, 2023, at the only age of 36. He was surrounded by the love of his family and friends throughout his illness, and we are all sure it will remain forever in our hearts. Сейчас будет успение. Усыпение Татьяна. Расскажи стих Татьяна Соботина. После Татьяны Соботина Лиля скажет свидетельство о после Лиги Павел Петрова. Ваше время. Oh.
высоты. Так хочется часто не стримати сльози, пролитися ними, мов дощ на людей. І прагнеш кричати, навіщо це, Боже, як серце вжирається на плані з грудей. Так часто здається, що ноша над силу, що шлях закладний, ну а ми за сладкі. Не здатні підняти поранені крила, і душу опалюють думи важкі. Так хочеться Богу сказати, не треба, я надто без сили здолати цей шлях, поглянути стомлена просто у небо. Не втримати сльози гіркі на очах, упасти на землю, забути світ втоми. Та потім, коли вже стоїш на межі, коли зводить серце жахливо Содома, ти пловлюєш вогник незримий у душі, і ти відчуваєш, що серце ще б'ється, що бачиш цей світ неймовірно п'янкий, і чуєш, як хтось, що серце зміниться, хай десь там позаду гуде брові, хай тендрива землю незрима встиляє, ти бачиш вогонь мільйонів сердець, і хтось комусь руку свою простягає, і ти бачиш руку, що тягне твориться, хапаєш несміло, і в серце впускаєш тепло і любов до людей, до життя. Цей шлях нелегкий, але ти відчуваєш нестримну жагу долетіти кінця. І буде вогонь тобі дихати в спину, ти завжди знайдеться спочинок і дах. Ти будеш літати, бо ти є людина, і це твій дарований Господом шлях. Ти пройдеш крізь терни, здолаєш тривоги, бо в світі є повна любові і краси. Ти пройдеш цей шлях, вкритий крилами Бога, на зустріч до батька крізь темні часи. Повір, він тебе на шляху не покине, дарує відраду і щастя земне. Ти сильний, тримайся, ти просто людина, вогонь твій сердечний ось-ось спалахне. Нехай тобі важко і хочеш кричати, він бачить, він чує, він знає твій біль. Повір, твої крила ще здатні літати, здолати без сили ще тисячі міль. Ти просто людина, та в тобі є віра, і знайти силі усе подолати. В тобі є щось більше за вроду і тіла, незрима жага, коли в тому літать. Життя невірне, і ти його частка. Спнись, зачекай, нехай зникнуть дощі, і сили набравшись, пиши свою казку. Любов'ю твоєю просто в душі. Хай іноді сльози розмиють чорнила, чи з рук на підлогу перо впаде. Ти просто людина, та в цім твої крила, і Божа рука, що незримо веде. Дорогая семья Субботиных, Лариса, Саша, Толик, примите наши самые искренние и сердечные соболезнования и сочувствия. Вместе с вами мы скорбим и плачем, потому что, ища слова утешения и поддержки, мы понимаем, что мы жалкие утешители. Ванечка был добрым, отзывчивым человеком, вежливым, внимательным и очень уважительным. Он всегда с теплотой и по-доброму отзывался о своей семье, о своих племянниках, о дяде, о бабушках. Идя на стрижку, он всегда передавал привет от мамы. Он был очень ответственным, потому что когда он приходил домой,
Я получила от мамы сообщение, что его, что мой привет принят. И она очень благодарна, что он красивый теперь. Стал еще красивее. Помню, на вечере памяти говорили, что он очень любил животных. И помню, когда они переехали с апартамента в дом, он мне рассказывал, что они завели курочек. И какое у них оперение, этих курочек. И какая у них порода, и какие они несут разноцветные яйца. Он делился столько всегда о своих семейных переживаниях, о своих поездках в Одессу, о своих возвращениях, как он там проводил время. Он рассказывал о молодежных общениях, которые он здесь посещал. Он делился своими радостями, когда учился в колледже, рассказывал о том, как он собирается сдать тесты, переживания, конечно, были, о том, как он открывал бизнес свой, какие там были трудности, переживания. Но он всегда был оптимистичным, всегда на все смотрел, все, что происходит, с оптимизмом. Никогда не унывал. Но если видел справедливость, он говорил, ну, уже как есть, так есть. И верил, что все, что происходит, значит, так оно надо. Значит, на то были свои причины. У него всегда было чувство юмора. Очень приятно было всегда с ним пообщаться. Он приносил какую-то струю свежего воздуха, когда мы с ним встречались. В прошлом году весной он хотел назначить стрижку. То у меня не получилось, то у него не получилось. То я уехала, у меня было в городе. И в начале лета он мне позвонил и говорит, тетя Лиля, у меня к вам есть две новости. Первое – это диагноз сегодня. А второе – я принял Христа в свое сердце. Когда я услышала первую новость, я, конечно, сильно расстроилась. Но услышав вторую новость, я обрадовалась. Но в его голосе и в его словах я не услышала слова робота или уныния. Он все верил в руки Господа и надеялся на исцеление. В это верили многие, в это верила семья его, и молились все о нем. Господа руки были всегда над ним. Господа руки, они всегда нас благословляют. Господни руки держат ладонями вниз для того, чтобы дать нам благословение или исцеление. Но иногда те же руки, он переворачивает ладонями вверх, и он говорит, приди, сын мой, дочь моя, войди в радость господина своего. И он взял его в свои объятия и понес его в свои обители. Он его исцелил, там, где нет сейчас ни болезни, ни страданий. Для Ванечки это время наступило. Мы все понимаем, что он молод. Перспективен, был нужный и любимый семье и окружающим. Но у Бога были свои планы на его жизни. И как бы горько нам не было осознавать это, но похоже, что Господь полюбил его больше, чем все мы взятые. Смерть и похороны – это всегда боль и слезы. Но для имеющих надежду во Христе – это также всегда место, где небо встречается с землей, чтобы принять святых в свои объятия. А нам, оставшимся живых, до времени напомнить, что у нас еще есть сегодня, чтобы привести все наши цели, планы и стремления в гармонии с небом, чтобы потом не сожалеть. И чтобы день смерти на земле стал днем великой радости и торжества на небе. Мы все уйдем. У каждого свой час. Как жившие когда-то поколения уже не вспоминаются сейчас, так мы однажды все уйдем в забвение. Но во все роды слышала земля, как горько плакали родные люди, как горестно печалилась земля, семья,
в осиротевшем одночасье доме. И боль все снова трепетно жива, неповторимая, как наши души, но вырастет на холмике трава. И время слезы на глазах осушит. Важнее всего, что мы возьмем с собой, когда на тот мы новый берег ступим. Спасибо Иисусу, что мы в нем, и в нем для вечной жизни дух искуплен. Пусть утешает это в трудный час. Мы встретимся, увидимся во славе. А в доме тишина и боль сейчас, но оплакивают разлуку люди вправе. Дорогие все присутствующие, братья и сестры, знакомые наши. У меня боль такая, что я просто не могу передать, но у меня есть желание поделиться Ване несколькими словами. Ваня вырос на моих глазах, он первенец, мы отдали ему всю любовь, что мы могли. Но так случилось, что он с детства заболел первый раз, у него были в кишечнике всю микрофлору, очень большую дозу антибиотиков ему назначили. Впоследствии он заболел хроническим, таким неспецифическим гриппом. Родители, конечно, все, что могли, сделали для него. Они вывозили его, они пытались, конечно, чтобы его вылечили. Он стоял на учете в Киеве, в институте педиатрии, но все неуспешно. Когда приехали в Америку, немножко расскажу позже, но о детских годах Вани на Украине, я хотела сказать, что он таким рос спокойным, веселым, добрым. Уже многие отметили и вчера, и сегодня, что действительно он любил животных. Он любил любое творение Божие. Ну, что бы там, или это букашка, или это присмыкающее какое-то, или это собаки, кошки. Но он в каждом живом существе находил какую-то красоту и все восхищался. То крылышками, то ножками. Ну, в общем, в любом живом существе он находил какую-то красоту. И Бог дал ему такую способность в детстве. Он, у него такие ручки тоненькие. Но как он умел и передать все, например, работы с этого, с пластилина он когда делал, ну, это было просто такое, как искусство творения. Я его работы сохраняла, до выезда в Америку. Не знаю, куда уже родители потом. Но я их хранила где-то до десятка лет, не могла выбросить, потому что это было такое творческое его изделие. И он никогда нам не создавал никаких проблем. Вот рос, радовал нас всем кругом одного здоровья, только здоровье его подрывало. Когда он приехал с родителями в Америку, там он закончил 11 классов, здесь решили, там он учил английский, немецкий язык, здесь английский. Решили, чтобы он пошел опять в 11 класс, 2 года здесь проучился. Язык ему дался очень легко, и впоследствии он учился в колледже. Заработал диплом, но, к сожалению, состояние здоровья его не позволило работать по специальности. Он, конечно, ну, как получил диплом основной, это авиадиспетчера. И первый год не приняли на работу, потому что он не был еще гражданином Америки. А уже когда принял, он уже занимался немножко другим делом, так постепенно. И потом здоровье подкосило его сильно. Но я больше всего хочу засвидетельствовать о состоянии здоровья Вани и о том, как он обратился к Господу. У меня с ним были очень хорошие, такие теплые, приветливые отношения. И последние 3 года он, у него очень падал гемоглобин. И каждые 2-3 месяца он ездил в эмерженси, и ему вливали кровь, и через день выпиливали ему железо. И каждый раз он считает, что он уже очень взрослый человек, сам за рулем,
Никогда не хотел, чтобы родители с ними ехали. Но как только выезжал, он всегда мне звонил и просит: «Погоди, помолись, пожалуйста, Елена Вымальщица, помолись». Естественно, я все время молитве просила Бога, чтобы он его укреплял, исцелял. Ну, и вот однажды он уже ездил много лет и много раз, ничего у него так особо не улучшалось, там это кратковременные были облегчения. В один раз он приехал ко мне и говорит: «Давай, бабушка, помолимся». Когда установили ему диагноз и стоял вопрос, потом ему предложили операцию, и он говорит: «Давай помолимся». Я говорю: «Давай, ты как дал согласие на операцию?» Он говорит: «Ну, придется, наверное, все». Я говорю: «Слушай, никогда не пользовалась услугами сосудов Божьих». Говорит: «Давай, может, мы сможем узнать, стоит делать операцию или нет». И он согласился. Поехали в церковь, мы встретились с Владимиром Шевчуком, побеседовали. Вот. Он говорит: «Давайте». Беседовали мы долго. И он говорит: «Давайте пойдем, сейчас будет в воскресенье вечером молитва, приходите». Когда мы пришли на эту молитву, Ване было очень трудно. Он уже в это время не мог ко мне домой на второй этаж подниматься. И эти 2 часа, которые мы провели на молитве, для него оказались очень-очень тяжелыми и трудными. И он, я после операции не склоняю колени, не могу. А он склонял колени, и очень трудно ему было это выстоять. И Люба Нюрикина сидела впереди, она, очевидно, чувствовала, что он сзади или ворочается, и что она каждый раз обращалась, при каждой молитве обращалась к нему, клала ему руки на голову, молилась сильно. Ну, в конце собрания Ваня, когда брат Володя спросил, может, есть у кого вопросы какие-то или что, он так высоко поднял руку, вытянулся прямо, пригласили его к микрофону. Он говорит: «Я хочу покаяться, я хочу принять Иисуса в свое сердце». И все. Я даже не слышала остальных слов. Я очень плакала, благодарила Бога, радовалась тому, что Иисуса принял в свое сердце. И после этого я еще хочу сказать, что он, будучи в госпитале, я увидела его первую любовь такую, что просто я восхищалась этим, я благодарила все время, как он любил Бога, как он все время просил: «Читай Библию, что-то расскажи, давай помолимся». И когда приходили братья молиться в госпитале, то наш духовный пастырь Абрам, он обращался: «Утешил меня тем, что он говорит, я очень доволен духовным состоянием вашего внука». Он постоянно или по телефону молится, или как. Хочу сказать, что мои дети, родители Ванины, они в последнее время, когда он был в таком тяжелом состоянии, они тоже, я понимала, что они очень к Богу обращаются, они очень на него надеются, они просили, молились все время, тоже облегчение ему. Он прошел очень тяжелый путь болезненный, очень тяжелый. И самое главное, что я никогда не слышала ни одного слова ропота. Он никогда не задал вопроса, почему это касается его, почему он заболел. Он переносил такие трудности. Но ни один раз он ничего не сказал, почему это так. Не вопрошал ни родителей, не вопрошал ни Бога, почему он переносил все трудности. Такую тяжкую болезнь он прошел, что просто я даже удивлялась. И за все всегда говорит: «Слава Богу, слава Богу». И я думаю, что это просто даже нам, людям, мы уже в возрасте, иногда мы так жалуемся, что нас что-то болит и все. Но те муки, которые перенес он, мама с ним тоже выстрадала, она в госпитале не отлучалась ни на минуту от него. И все, она была рядом с ним, она все это пережила. Он 3 месяца не имел ни капли во рту, ничего, но ни ропота не было никакого. Просто такая любовь была за 10 минут до смерти.
мне телефонный звонок, мы видели последние сутки его жизни, это были муки, видеть это все, что он испытывал, ну, за 10 минут до смерти. Мне был звонок, сын говорит, мама, у него падает сердцебиение, давай будем молиться. И я склонила колени, молилась такое непродолжительное время, уже минут 7-8. И я слышу, Ваня говорит, аминь, так четко, так громко, несмотря на то, что последние сутки отключили от него уже все питание, все. И он так тихо разговаривал, а тут он так четко, я по телефону слышу, как он сказал аминь. Но в 4 часа, когда дети приехали, они уже начали рассказывать, как он уходил из жизни, как в полном сознании просил прощения. Но все время то, что он так любил Бога за это время, за этот год, как он покаялся, я просто удивлялась, восхищалась и думала, что он так не сможет. Простите, немножко долго рассказывать, но для меня это было большое-большое приобретение. Я очень, Лариса сегодня, когда привезли его, она плачет, она говорит, что мы расстаемся, тебя никогда не увижу. А мне так хочется сказать, а я имею надежду на встречу, а я рада, что они, конечно, приняли сегодня Господа в свое сердце, потому что есть надежда на встречу с ним. Когда человек живет на земле, я хотел бы
отцу Толику, Ларисе, маме сказать, что у вас хорошая мама Мария Петровна, наша сестра, Господи. Я Ваню через нее знаю, как она за него беспокоилась. Плакала, молилась постоянно во всех молитвах своих, настолько усиленно, серьезно и ответственно. И нам покоя не давала. С родителями церкви мы все молились. Господи, спаси эту душу. И Бог спас. Слава Господу, братья и сестры. Вот есть в Откровении написаны такие слова. Вы знаете, я только напомню их. 21 глава, 1 стих. «И увидел я новое небо и новую землю, ибо прежнее небо и прежняя земля, вот это, на которой мы находимся, миновали, и моря уже нет. Ваня увидел новое небо. Он уже ушел с этой земли. Конечно, через тяжелые такие терны, шипы, скорби, как родственники Мария Петровна подметила, тяжкая болезнь была, очень тяжкая. Но он не роптал, он мужественно переносил с упованием на Господа. И вот смотрите, дальше написано так, я напомню. «И я, Иоанн, увидел святой город Иерусалим новый, сходящий от Бога с неба, приготовленный, как невеста, украшенная для мужа своего. И услышал я громкий голос с неба, говорящий, все скиния Бога с человеками, и Он будет обитать с ними, они будут Его народом, и Сам Бог с ними будет Богом их. И отрет Бог всякую слезу с очей их. Смерти не будет уже, ни плача, ни вопля, ни болезни уже не будет, ибо прежнее прошло. И сказал сидящий на престоле, все творю все новое. И говорит мне, напиши, ибо слова сии истинны и верны. И сказал мне, совершилось, я есть Альфа и Омега, начало и конец, жаждущему дам даром от источника воды живой. Говорит, совершилось. Совершилось спасение нашего брата. А также нужно отметить, сегодня на этом месте, в Тихой Гавани, в этой Касибе, произошло тоже важное пред Господом, братья и сестры, действие. Вы все слышали. Слышали люди, Церковь Божия, родственники, друзья, земля и небо, что папа и мама пообещали служить Господу. Братья и сестры, вы слышали это? Вот это самое главное, самое ценное, самое дорогое для человека, который живет на земле. Помню, Рейхард Бонке проповедуя говорил, когда будет конец человека и пристанет пред Богом, ничего не будет иметь силы, ничего не будет значить. Ни твои банковские счета, никакой дом был у тебя, или машина, или богатство, или знание твое, ученость, степень, высокий разум твой, но единственное, в каком отношении ты был с этим Иисусом, с Господом. Они сегодня молились, и мы за них молились, Господи, дай, чтобы это решение было твердое, незыблемое и поколебимое, раз и навсегда отдать свое сердце на служение Господу. Об этом молилась я. Всю и молится Мария Петровна, брат Виталий, брат Анатолия, молились многие годы. Да, и оно сегодня совершилось, они пообещали. Да утвердит Господь Слово, вышедшее из уст, чтобы оно сердце выходило на служение нашему Господу. Написано, вот смотрите, как написано для Виталика, который, для Вани, который ушел, смотрите. Не будет уже солнце служить тебе светом дневным, и сияние луны светить тебя, но ему не нужно уже. Но Господь будет тебе вечным светом, и Бог твой славою твоей. Не зайдет уже солнце твое, и луна твоя не сокроется, ибо Господь будет для тебя вечным светом, и окончатся дни
сетования твои. Братья и сестры, действительно, болезнь – это тяжелое, трудное. Хотя написано, самое лучшее пора – труд и болезнь. Так написано. Братья и сестры, ну лучше трудиться, работать, поте лица, но не болеть. От всякого труда написано, есть польза, прибыль есть, благословение, радость от труда твоего, а от болезни одни скорби. У меня жена много лет с сахарным диабетом, больная, 41-й год пошел. Я вижу, как она каждый день колется по несколько раз, как она томится, как тяжело. А вместе с ней я страдаюсь, переживаю, молюсь. Дай бывает и ночами, это в госпитале. Это тяжело. Он мужественно перенес эти страдания. Этот как бы такой тернистый, тяжелый. Да, путь он прошел, но, как подметила Петровна и родственники, без ропота, так, друзья, без ропота не было огорчения, обиды, почему Бог меня в 36 лет забирает с земли, смерть смотрит в глаза. Он не роптал, он не жаловался, он полагался на Господа. Написано есть, смотрите, Иисус говорит, истинно говорю вам, наступает время и настало уже, когда мертвые услышат голос Сына Божия и услышав, оживут. Ибо как Отец имеет жизнь в самом себе, так и Сыну дал иметь жизнь в самом себе. И дал ему власть производить суд, потому что Он есть Сын Человеческий. Не дивитесь всему, ибо наступает время, в которое все, находящиеся в гробах, услышат голос Сына Божия. И написано, изыдут, творившие добро в воскресение жизни, а делавшие зло в воскресение осуждения. Да, будет глас Сына Божия, глас, труба Божия прогремит. И написано, которые, как братья сегодня говорили, посмотрите, сколько памятников вокруг нас. Действительно, сколько здесь наших братьев, сестер, знакомых, близких, друзей, разных людей лежит здесь. Но будет время. Но написано в Откровении, блаженный свят, имеющий участие в воскресении, как, в каком, братья и сестры? Первым, над ними смерть, вторая не имеет власти. Первым будет два воскресения. Первое будет воскресение. После будет тысячелетнее царство, земля очистится огнем, судами, так написано. Да, чаши гнева будут изливаться на эту землю. Тысяча лет для израильского государства, тысячелетнее царство. А после уже и второе воскресенье будет. Поэтому хочется, написано, блажен и свят тот человек, та душа, которая будет принимать участие в первом воскресенье. И написано будет брат Агнца на облаках. Мертвые воскреснут, живые в мгновение ока. Изменится Писание, говорит, и будет чудная встреча со Христом. Радость и торжество. И так будет продолжаться вечность. Вы знаете, братья и сестры, вот мы с вами во плоти люди на земле. Дней лет наших 70. При большей крепости 80, и самая лучшая пора труды болезни. Вот понятие вечности, вот каждый сейчас так задумайся, вечность 100 лет, 1000 лет, 1 000 000 лет, 1 000 000 000. Самая большая математическая цифра. Вообще рисуют два кольца, вот так восьмерка такая лежащая, не стоящая. Это как бы вечность уже. Слушайте. Наш разум, серое вещество мозга, оно не может это представить. Мы это верой берем. Так говорит Слово Божие. Братья и сестры, вы верите в это, что будет вечность? Но будет две вечности. И автор говорит, о мой друг, выбирай, есть две вечности, ад или рай, а ты сам выбирай. Мы сами сегодня выбираем эту вечность, живя на этой земле. Поэтому... Если ты знаешь Господа, делай добро. Делай добро всем наибаче своим, поверь, как Писание говорит. Ваня успел. Этот молодой человек успел покаяться, прийти к Господу. Сегодня свидетельствовали об этом.
Этому мы радуемся. Но также мы сейчас будем молиться и еще раз скажем за всех родственников, за родителей. Пусть Бог утвердит и укрепит слово, вышедшее из их уст. Вы слышали, что тоже хотят и отдают свое сердце на служение нашему Господу. Это самое ценное и самое важное. Давайте встанем из-за этого, как бы затвердим молитву еще раз. Thank you.
Thank you.
Я знаю,
Английский пока проходим, да, тот кран открывается, чуть-чуть быстрее можно. Но все равно что-то может зацепить. Не, мы тут, ребята, не спасите, что-то есть, да, что-то да. Просто взять и раскатывать, чтобы это обходили. Ну, как бы стоять, чтобы люди не спаснулись. Да, осторожно, осторожно, тут труба, тут так можно зацепиться. Ты так любился, друзей, ты так торопился всегда на встречу. Ты так радовался. Осторожно, осторожно. Осторожно. Осторожно, поднимайся. Боже мой, мама. Осторожно, осторожно. Знаете, я хочу... У нас у многих есть вопросы.
вы слышали, да, что это был как бы год борьбы такой, год борьбы с болезнью, год, когда поставили диагноз. Мы задаемся иногда вопросом, почему, неужели мы проиграли, неужели мы... Почему так? Вопросов много. Здесь лежат не только старики на этом кладбище, здесь лежат и молодые люди, кто в молодом возрасте ушел, и маленькие дети есть. Я думаю, мы задавались такими вопросами, но не на все вопросы мы получаем ответы. В наше сегодняшнее время, когда мы живем, мы слышим, сейчас в настоящее время где-то есть война, и там гибнут люди. Смерти есть моментальные, просто моментальные. От человека бывает ничего не остается. Хорошо, если еще остается тело, его могут транспортировать домой. А бывает ничего не остается. У нас был год размышлений, год, знаете, это как год подготовки такой. Мы находим определенно тоже Божью милость в этом. Это время, когда можно подготовить свое сердце, подготовить свой дух, подготовить свою жизнь, проанализировать, когда человеку дается время. И мы в этом предусматриваем ответ Бога. Ответ Бога. Конечно же, нам хочется, чтобы было иначе. Но реальность такова, как она сейчас есть. И в Библии есть написано такое: всему свое время. Время рождаться и время умирать. Когда это время, не написано, мы не знаем. Если бы каждый из нас имел бы точную дату своей смерти, я думаю, мы бы не жили бы той бы жизнью, как мы сейчас живем. Даже те, которые в Бога верят, которые надеются на Бога. Потому что у нас все равно какая-то своя жизнь, у нас заботы, у нас есть свои намерения, у нас есть свои планы. Но когда человек слышит какой-то диагноз, слышит какую-то дату, когда человек говорит, что вот есть борьба, нужно бороться, потому что это, мы знаем, рак — это смертельная болезнь. Когда человек начинает обдумывать, у него получается, появляются другие ценности, другие приоритеты в жизни. Он смотрит по-другому, у него другое общение. Он понимает, что есть вещи, которые становятся, были ценными, становятся бесценными. И если посмотреть, кто лежит на этом кладбище, люди, возможно, были бедные, возможно, были богатые, люди, которые имели большие бизнеса. А есть, может быть, просто простые, но знаете, вот это уравниловка. Здесь уравниваются все. Ничего не может человек взять с собой. Вообще ничего. Можно было бы, хотел бы. Ничего не может взять. Вот это и говорит ценность наша. Знаете, ценность то, что даже если что-то мы и нажили, оно все остается. Ценность то, что внутри себя. Ценность то, что внутри сердца. Ценность то, что чем живет мой внутренний человек. Потому что мы понимаем, это тело. Человек состоит из тела, души и духа. Здесь нет ни души, ни духа. Здесь только тело. Поэтому душа, она поменяла свою локацию, как я вчера говорил, она просто перешла, она мигрировала. Нам тяжело, мы прощаемся с телом, потому что мы с этим телом встречались, конечно, не с таким, как измученным болезнью, это было другое тело. Как мы видим на фотографиях, как это на наших фотографиях осталось. И мы так и будем помнить Ваню, красивым парнем. Но душа там, знаете, душа там. За это мы благодарны Богу. За это мы благодарны Богу, что мы прощаемся только с телом. И имеем надежду встречи с его душой. Я еще раз хочу поблагодарить абсолютно всех вас, кто сегодня пришел. I just want to say thank you so much to everybody who's come. For your heart. You take some part of the pain what you go through. Thank you so much.
спасибо всем, кто в эти дни с нами. Я всей семьи хочу благодарить вас. Да. После погребения мы приглашаем всех на обед. Адрес есть на этих брошюрках, которые там лежали с некрологом. Сзади там есть адрес. Это number one буфет. Я приглашаю. Скажи по-английски, чтобы все знали. We invite everybody to come to have lunch with us at the number one buffet. The address is on the pamphlet. You can get it. It's approximately Stockton floor. Пожалуйста, приходите все, пожалуйста. Everyone is welcome. В заключение мы совершим молитву, пожалуйста. Отец Небесный, во имя Твое, Отец. Мы благодарны Тебе, что мы можем так Тебя называть. Мы не просто обращаемся к Тебе, Бог, мы говорим Тебе, Отец, потому что мы получили от Тебя рождение, получили от Тебя любовь. Господь, я благодарю Тебя, что сегодня мы слышали хорошее свидетельство о нашем Ване. Я благодарен Тебе, Господь, что Он с Тобой. Я благодарен Тебе, Господь, за Твою великую любовь. Благодаря Твоей жертве на Голгофском кресте мы имеем ее. Отец, я прошу Тебя, Духом Твоим Святым, утешай наши сердца. Сердца всех родных, близких, друзей, всех, кто сегодня с нами. Это близкие нам люди. Я благодарен Тебе за каждого, кто сегодня с нами сюда пришел. Разделяет эту боль с нами. Спасибо Тебе за них всех. Господь, пусть в наших домах будет мир. Пусть в наших домах будет Твое присутствие, будет Твоя любовь. Помоги нам ценить друг друга, понимая то, что мы не вечны на этой земле. Помоги нам дорожить друг другом, дорожить общением друг с другом. Запоминать хорошее и забывать плохое. Мы благодарны Тебе за то, что Ты помогаешь нам этого. Ты учишь нас этому. Я прошу Тебя, Бог, пусть Твой мир будет в наших сердцах. Отдаем земле тело нашего Вани. От праха человек взятый, прах человек возвращается. Такова судьба каждого человека на этой земле. Бог, мы это делаем с благодарностью Тебе, понимая то, что Ты нам даруешь вечную жизнь в небесах. Тебе за это будет благодарность, честь и хвала. Отцу и Сыну и Святому Духу. Аминь. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое. Да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный, подавай нам на каждый день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого. Ибо Твое есть царство, и сила, и слава во веки. Аминь. Наше служение окончится. В этом году все дадим возможность работникам, они опустят и будут работать техники. А здесь, сейчас, пожалуйста, подойдите.